По поводу общественного телевидения, вот все-таки мы как бы по пообщавшись, решили, что нам это меньше интересно и больше нет, чем за. Почему я объясню по поводу общественного телевидения? То, что сейчас на конкурсную основу выставят еще частоты и у нас появляются конкуренты. Если мы заходим в это самое как, как общественное телевидение, меняем свой статус, мы теряем тогда политическую рекламу. То есть это тоже, извините, это те деньги, которые дают нам возможность развиваться. Поэтому вот, наверное, все-таки не нужны нам ни конкуренты и, и не те. Как бы небольшие траты вот на налоги, там пусть даже там в порядка 8%, они не компенсируют вот тех денег, которые мы зарабатываем на выборах. Поэтому для нас наверное все таки это важнее.